Ты знаешь, Мэри, в моей голове звери. Они бы тебя съели, если бы я разрешил. Но я их гоню из прерий, на ключ закрываю двери. Сидят на цепях звери, на ржавых цепях души. Но звери мои ночью рвут кожу и плоть в клочья, и каждый их клык заточен, играют на струнах жил. Но все-таки, между прочим, хоть я и обесточен, ты вся до ресницы точек причина того, что я жив. Беги от меня, Мэри, прижмись же ко мне теснее. Спасайся скорее, Мэри, ничто тебя не спасет. Коснувшись тебя, Мэри, попробовав раз звери, живущие в моем теле, хотят еще и еще. Ты знаешь, Мэри, естественно, в вине и теле, религии и постели, но я отыскал в тебе. И пусть сегодня другое одеяло грею, но спят мои злые звери, тебя видя в каждом сне. Поверь, я больше не буду зрителем, скрываясь в своей обители до самых последних дней. Я прилечу с Юпитера в квартиру твою в Питере. Мэри, стань же укротительницей моих диких зверей.